Давай поговоримо а, на тему, яка продовжує розвиватися, яку ми з тобою говорили і на минулому mm -hmm. тижні, на минулому тижні ну, на цьому тижні я, на я маю на увазі в у вівторок. А, тему з операцією Мідас, mm -hmm. а, тому що багато що відбулося після. Да? Mm -hmm. а, що, що мається на увазі? А, після відбулося. По-перше, відбулися дві відставки. По друге, введені нові санкції. Так mm -hmm. а, по третє, ми побачили реакцію і в Україні, mm -hmm. і в світі. А, по четверте, у нас пані Юри Сверденко заявила про те, що буде перезавантажувати всі наглядові mm -hmm. ради, я так розумію, аудити і так mm -hmm. далі. Тому подібне. А це все. Ну як ти думаєш, от, давай так як ти вважаєш, влада тут правильно зіграла в цій історії. А, ну, тобто, що відправлені у відставку, санкції і так далі. Тобто, це зняло хвилю. Mm -hmm. а, ну а потім будуть наступні питання. Дивись, я б хотів би хотів твого дозвілу. Я в попередній етери. А, Хвиливався і чомусь почав зайкатись, і не зміг виговорити деалігархізацію. ви проти хотіли... все щодо ти сказав. Дані да, ну коли я не нервую, то все добре. Тому я би хотів би сказати дуже важливі речі, і тому я буду спокійніший і твоєю дозвілу я відповім тобі на руському, тому що мені буде набагато легше. Смотри, я бы хотел бы, чтобы люди, кто нас смотрят, вот реально углубились вообще в, в, в эту тему и поняли вообще суть. Смотри, то, что господин Миндиш должен сидеть в тюрьме и все фигуранты дела, даже нету у меня какого-то отрицательного сигнала в голове, даже 0,1. То я считаю, сто процентов они должны сидеть в тюрьме. То есть доказано будет, это дуже тут фундаментально. А я думаю, что их докажут, да? Они должны сидеть в тюрьме. Я пересмотрел Николай Ткач, глава. УП «Украинской правды». «Украинской правды», я не помню. Михаил Ткач, да. Ткач, там директор, главред, Клименко и Кривонос. Я посмотрел. Э, так скажем этот запись э, много много интересного я что там увидел могу сказать что но ну, ребята реально молодцы они полтора э, года почти следили документировали проделана колоссальная работа я скажу тебе что ну реально молодцы э, и ну снимай шляпу вот, скажу тебе честно не ну все уже а, логично доказала да, да, прозора да, да, да. поэтому а, знаете знаешь тут, когда говорят о том, что вот вы знаете, давайте вы там приведите конкретные доказы, но я думаю, что мы доказы увидим. Только у меня есть как бы некоторые вопросы, я бы хотел бы вот с тобой их разобрать. Смотри, я не вижу в этом деле, были конкретные смотрящие по энергоатому. Есть другие фамилии, я не хочу их говорить, это известные очень всем фамилии. Этих людей нету на этих э, в вплывках. Почему? У меня вопрос. И поверь мне, что это не Миндич. Слушай, да кто такой Миндич? Вообще никто, и звать его никак. Но это а сейчас а я объясню <связь> тебе, сегодня. почему. Смотрите, вы говорите о том, и люди говорят о том, что они украли у державы грош. А я вам скажу, ребята, не у державы они крали грош. Они крали гроши у подрядчиков, которые выиграли эти тендеры. А давайте теперь углубись и скажи мне, пожалуйста, то есть подрядчик, который строил, он выиграл тендер, так. они взяли, я не знаю там с какой прибылью э, они строили, я не могу вам сказать. Но они что делали? Они ставили шлагбаум, не платили этим подрядчикам деньги и вымогали с них прибуток. 10, 15, давайте 900, 15%. конкретно говорить. Они же не переводили деньги с э, энергоатома на свой счет. Если бы был бы такой прямой перевод, я бы считал бы, что они украли. Если они завысили цену так, на, этот, э, так, на эту стройку, так, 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 то они украли деньги. Но если они не завышали цену, а они реально стоимости построили. Я вам скажу, что я категорически не согласен, что они украли. Они украли у людей, которые реально выполнили эти работы. Я вам говорю это как строитель. Вы думаете, мне приятно, когда приходят и пытаются меня обилетить? Мне неприятно. А тут все говорят: они украли деньги, создали, короче, там столько. А, Всяких компаний, видмывания, а, да. да, все там, знаете, взрыв, бомба. Да, они подонки. Ну, надо сказать правду. Они украли у людей, люди, которые выполнили. Мне очень больно об этом говорить, потому что я сам строитель, понимаешь? Это первое. Второе, значит, они хотят, где действия президента? Что он должен сделать? Сделать калаш, калаш, зарядить, разрядить в Миндиче? Человек ввел санкции. Ну, покажите мне, по кому, кто из друзей своих, которые были президенты, вводили санкции? Ну, назовите мне одно имя. Ну, давайте. Ну, ну про Порошенко есть? мы сейчас не пригадываем, что Порошенко водил. Ну, а что этот, Юшенко водил, или Янукович водил? Да, такого закона не было. <схот> а, Поэтому а, а, давай, тут давай, я... давай говорить честно. Йори, а есть нюанс, что <паспорту> он в санкции по израильскому он, паспорту. Потому что, наверное, было э, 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 так скажем. И э, на три рока. Э, э, наверное, было в планах лишить его гражданство. Да, Может быть. Я так. не знаю, потому что его лишили гражданства. Поэтому я тут хотел бы, чтобы все понимали прекрасно. То есть, конкретно сказали, что если они украли выбор, а я вам скажу, ребята, а есть человек, я не хочу называть его фамилию, все, кто зна, кто э, в материале, все прекрасно знают, был смотрящий за энергоатомом, и человек заработал миллионы, сотни миллионов долларов. Он зарабатывал на постачании, он один из слуга народа. А почему про это а, его, а он туда ходил, в этот офис. А почему про него не рассказывают? А, далее, а скажешь, я вам нам... скажу, потому что, я, я вам, если я про него начнут говорить, я вам об этом скажу. Я скажу, что я про него, не, э, я его и не имел в виду. Так. Я тебе хочу сказать конкретно, что человек заработал сотни миллионов долларов именно на энергетике. Он постача, э, поставлял э, э, из Беларуси электричество, он поставлял из России электричество. И что? Почему его нет? А я тебе скажу, а потому что он свой. Его трогать нельзя, потому что он хороший в отношениях с американцами. Вот и все. Почему Кудрицкий сегодня начнет рассказывать, какой плохой министр? А чего, когда его уволили, он про это не рассказал? Абсолютно верно. Чего он не рассказал? А вы знаете, он меня принуждал да, назначать да, людей. Верно. Выбежал такой весь. Пускай он лучше расскажет, как он платил сотни тысяч долларов американским э, лоббистам. Откуда, блядь, у него были деньги? Выпадковы свои. Угу. А ему трогать нельзя, потому что он платил американцам деньги. Теперь я хочу спросить у вот этих э, людей, которые вот выходят и рассказывают, борцы с коррупцией. А откуда они отримуют деньги с Амери, от американцев? Ну, европейцы, американцы, так, так. я не знаю. Давайте конкретно будем брать американцев, потому что они, э, я думаю, вдохновили антикоррупционные институты, чтобы они провели эту операцию. Я больше чем уверен. А теперь у меня к тебе вопрос. Скажи, пожалуйста, а как заработал почти триллион долларов господин Илон Маск? На Каким державных образом? подрядах. О -о -о -о. Я знаю. Серьезно, да? Ну, я так То ищу, есть, да. Илону Маску блять, можно зарабатывать деньги. А вот если Мендич придумать, ему нельзя. Не, ну, ну то, что Миндич дебил, и ему нужно было открывать компанию по лоббизму, и он мог это делать официально и платить э, в бюджет деньги, но ну, я тут тоже согласен. Но ну, не надо нам надевать на голову горшок или, э, прошу прощения, сать глаза и рассказывать это, боже, Роса. Нет. Американцы сами коррупционеры. И нам рассказывают, что мы, знаете, они платят нам за лоббизм. Теперь посмотрите, пожалуйста, действия э, э, Юлии Свериденко. Послушайте, ну молодец. Она вышла и сказала, я не буду с этими людьми работать, они должны обязательно уволены быть. Да, вот разу, что врачи. она еще должна сделать? Вот скажите мне, пожалуйста. Ну что, взять, э, не знаю, там, топором разрубить э, э, бывшего министра или одного или другого? Ну что она должна сказать еще? Выкнуть из векна. Камину. Не, ну просто, ну, я, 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 не понял. Мы требуем отставки. Даже серьезно. А что вы не требовали, когда ваш президент был господин Порошенко у руля? Почему вы тогда, когда были эти скандали, вы ничего не говорили, набрали в рот воды? Она, я скажу тебе честно, она превзошла мои ожидания. Я настолько приятно удивлен, как она хорошо делает и сейчас швидко, свою И швыдку. Да. Не, вы надевайся, вона, дивися, вона э, ну погодься, что. Ты согласен со мной? Дивися, я согласен с тобой, потому что много кто ожидал, что она будет, ну скажем так, это же свои ні, а не не можешь, чтобы у них была информация, что будет нормальный перегруз кабмина. Вот как раз о, там надеюсь на то, что назначатся нормальные люди и поменяют еще несколько министров. Поэтому э, вот я и желаю, чтобы она вот так держала так скажем позицию. Не, ну сверденко у нас швидко по наглядовым радам задаєк вона одразу. Теперь давай послушай, разберем эти наглядовые рады. Скажите мне, пожалуйста, мы тратим сотни миллионов долларов, не десятки, а сотни миллионов долларов на наглядовые рады. А что они мне делают? Вот так я вот для чего на наглядовые рады, в которых предприятиях государственных предприятиях миллиардных предприятиях? Происходит такое воровство. И вот так вот обелечивают подрядчиков. Скажите мне, пожалуйста. И наглядово радуются не бачить. Да. И, и этот, как его, как его фамилия? Тимофей Милованов. Милованов. Вы знаете, я выхожу, я выхожу. Да, и, и, Бля, и, и, от отчуда, и, и оттуда, и оттуда. Так верни деньги назад. Что, то, что ты проработал, верните все деньги назад. Так нужны из Украины. А наши, послушай, а наши эти, как его, так скажем... Граждане, которые работают на несколько, а, сразу на, в несколько наглядовых рамках, ну, это же просто ужас. Так милован, ну, Не противов, всегда не совести. Послушайте, а почему Дайкенков. мы не можем принять закон? Почему не можно изменить ситуацию, посмотреть его в корень, его проблематику? Почему мы не можем сегодня а, а, вызначить, так как это происходит в Америке, что аудиторскую службу проводят в полгода або в год раз, проводят приватные компании. И государственным компании. Стандартный пурс, например, да, да, послушай, да, да их много. Ешь. Ты эти деньги плати европейским компаниям, и тебе положат на стол, сколько было украдено, да, сколько да. было неэффективно Згоден. использовано, Згоден. сколько было неосвоено, что вот тебя распишут. Вот их работа, да. Вы изъемят документы и все, и все это. Мы просто, значит, я прошу прощения, ну, разом просто. У нас денег нет. Мы, мы платим каким-то левым людям миллиарды гривен. Это как понять? Когда у нас нет в стране э, денег, и мы пытаемся где-то эти деньги занять. Поэтому я считаю, что тут тоже есть вина наших законодателей. <клево> я считаю, что можно было уже за 6 лет это изменить. А я никаких изменений в этом направлении не вижу. А скажите, пожалуйста, у нас есть аудиторская служба. Вот аудиторская служба и э, называется э, державное предприятие э, э, аудит-службы, и второе у нас там рахунковая палата. Так, пожалуйста, они нашли, по-моему, 15 миллиардов с фонда э, с пенсионного, 17 миллиардов они нашли э, по, в, по растрате э, по фортификациям. Дайте людям работать. И поставьте сразу контроль наших европейских э -э друзей, которые могут реально делать каждый год аудит, и ты получишь нормальный продукт в конце года, и ты будешь понимать, что там происходит. Абсолютно верно. А мы мы так не хотим делать. Вы, а не зачем, а зачем, зачем Да, зачем так делать? Теперь, что касается вот э, этих э, антикоррупционеров, которые рассказывают, э, что вот э, у нас в стране коррупция. А э, скажите, пожалуйста, а за какие деньги их содержат? Откуда они получают деньги? Вот эти все американцы, которые миллиардные, миллиардеры, миллионеры, мне все равно. Э, скажите, пожалуйста, они не получают случайно таким же путем деньги, не зарабатывают в, в коррупции в Америке? Также зарабатывают. Ну так, мы с дома ну. думаем, что такие... Ну хорошо, давайте, ну назовите мне там. Ну, Сорец у нас, типа, э, такой прям порядочный. Типа, он, э, типа, не заработал. Ну, ну не, назовите ну, там, мне, там, мне, там ну... с ним, короче, но... был скандал, если ты помнишь, лондонским фонд, ну, с британским фондом. Часу. не Леша, я просто хочу, знаешь, просто наши люди, к сожалению, они очень сильно ä, ä, попадаются под влияние. Так. И вот, Яракив, вот выходят например. люди, они, не многие могут анализировать, знаешь, так. и, к сожалению, они ведутся на, на этот… М... Эмоциональный, заряженный. Эмоци... Эмоциональ... Я тоже эмоциональный, но, послушай, но не можно сегодня вот так вот, знаешь, зачеркивает, все президента надо расстрелять. Послушай, я считаю, что это ошибка президента. Я считаю, что он не доглядел, что у него происходит в стране. Но послушайте, ну если вы считаете и вы думаете, что один человек может и деньги находить, и сброю находить, и патриоты привозить, и внутри стране все рулить, послушайте, он виноват, безусловно, и ему придется отвечать перед украинским народом. Ну, говорить о том, что там чуть не там президенту завозили этот кэш, ну это просто бред. Ну, зараз же такая спроба я спекулеваться. Ну, конечно. Ты же бачишься. Так я к этому тебя и веду. Послушай. Еще раз хочу вам сказать, люди: есть люди, которые курировали энергоатомы, зарабатывали сотни миллионов долларов, которые реально завышали цену на э, энергоресурсы и заработали сотни миллионов. А я считаю, что в данной ситуации. Миндичи, вся эта банда, они вымогали деньги именно у бизнесменов. Честные бизнесмены, наверное, я не знаю, кто это такие были. Или, может быть, нечестные. Я не знаю. Но нужно просто понять, вникнуть. Они реально, если этот телефон там стоит тысячи долларов. Ну, так, так. И они этот телефон купили за тысячи там 100 долларов, 100 долларов заработали. И... А им сказал еще 50 видайте. Ну, 15% видайте. Да. Вид э, 1100 долларов. Но по сути, если она стоит 1100, и они это сделали так, вопросов нет. И в это они украли у подрядчиков. А если они завысили цену в три раза, то это история. Это иншая история, они украли у, бю у бюджета. Ну это реальность, если вы хотите. А нам пытаются доказать, что вот, вы знаете, послушайте, ну, ну сегодня мы видим реальные действия от президента. Но мы видим реально, что президент многого не знал. И было видно его э, такой эмоциональный дуже накал деле, когда он А я считаю, что господин Галушинкам, я рассказывал с 23 года, да. что я считал человеком дыркача. Только, блядь, сейчас мы с тобой об этом говорили неоднократно. Только сейчас узнали, что он разорил человека, дыркача, А до этого, блядь, никто не знал, да? Сегодня дыркач до сих пор, э, э, так скажем, крышует. И лоббирует все, что происходит в гидроэлектрике. в Почему? А он гражданин России. И сенатор там, и да, так, да, так далее. Да, и да, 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 путин, ну, он да. получил гражданство и, и стал сенатором. Поэтому давайте, знаете, не вешать ярлыки, а говорить четко, как есть. Если господа антикоррупционные, так скажем, лоббисты хотят что-то нам сказать, пусть они расскажут про своих друзей. які прикурювали сетова мільйони доларів. А я позже вам скажу фамилии этих людей. Добре, давай йдемо далі. Як ти думаєш, а, що буде далі? Тобто, чи це тому, що Politico да опублікували інформацію, що буцімто. А далее ожидается, ну рейды, как называются. То есть ты считаешь, что, ты считаешь, По что uh, ты считаешь, что смотри, полтора года ничего не вытекала информация, слушали людей, документировали, а тут вот они прям политику узнала, что послезавтра придут в Министерство Ну Бред просто, знаешь. Там никто не знал. Да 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 да. Еще и с ФБР приехали люди. Вот он каждые две недели там чуть не ездит, Ну бред просто. Я сразу тебя информация есть, Если если человек в посольство, который отвечает от ФБР, я вам подтверждаю, есть такой человек, я с ним знаком. Да, есть такой человек. Я не отрицаю это. это ну, может быть нормально. Но это, но это означает, что, там, знаешь, они там чуть не приходят и. Так, это вы типа, ищи украинскую мову, щирую, знаешь, типа, читать. Ты что, говоришь по-английски, ты почему не выучил украинский? Давай дальше. Да, ну, тобто ти вважаєш, що з, уважаешь, з оборонкою щось буде, чи це, ну, вещи зароблена, ця інформація, витік к политику. Смотри, ну, говорять, еще, що там є більше 30 человек. Вот, Взагалі. І еще, типа, которых не раскрыты, типа, которые, так скажем, під псевдонімами. Я считаю, вот ми повинні увидеть всі пленки. Все. <кх> да, ми повинні це увидеть, нам должны сказать. А там был смотрящий, еще раз хочу сказать, который рулил всеми процессами. Вот я хочу его фамилию там увидеть. Вот, вот, а тогда я скажу, будет? а я потом все равно скажу, кто это okay, такой. Окей, Добре, <клышко> добре давай тепер про те, як це позначається, <клышко> нормально, як це позначається на а, нашому іміджі, Так, України і за кордоном, і на наших можливостях а, щодо отримання а, фінансування грошей і так далі. Да? Тому що я бачив, що ну, якби українським дипломатам доводиться вже про це говорити. Я бачив, що, наприклад, ефір е, посолки в США Штефанішиної, вона там її питали прямо напряму. Типу, а от що у вас там відбувається? Мінді, чи вона говорила, що швидкі були відставки, що типо, головне, що є боротьба з корупцією. Да? Тобто, тобто корупція є в усіх країнах. Так ось, тобто, як це позначається в міжнародному контексті на нас, да? оця історія. Бо є, ну у нас деякі в Україні mm -hmm. почали вже говорити, що все, тепер нам грошей не дадуть, то есть, що ми mm, зали... я відповідаю ти, тобі, ти зрозумів. Да. Тобто ти вважаєш, що якщо ти насилуєш э, непонятно кого там, дітей, жінок, мужчин, э, то це нормально, якщо ти заробляєш мільйони доларів, э, об'являє. выходя с каким то uh, таким месседжем серьезным и обваливаешь рынки uh, и твои друзья зарабатывают миллиарды <связываю> не миллионы а миллиарды я сдаваю про кого то ты то, то, то это <связываю> нормально <связываю> а вот если у тебя друг Миндич то ты вообще виноват ну что ты творишь а это я хочу вам друзья рассказать про <связываю> рыжего пипа uh, uh, который <связываю> в Америке да там новые есть информации и между прочим этот так uh, <связываю> <связываю> кто там организовал эти сексуальные... Эпштейн. Эпштейн. Эпштейн передал документы, между прочим, российскому послу в Америке и куратору ФСБ по Америке. Поэтому я теперь понимаю, почему рыжий Пипа, вот такой вот он весь прям лебезит перед кремлевским чмошником. Вот и все. Я теперь понимаю, блядь, почему он говорит, что это самый сильный лидер во всем мире. Ну понятное дело, он имеет на него компромат, ну конечно. Вот и все. Давай так. Вот и все. И послушай меня, и ты не думай, что это нужно публиковать. Это не нужно публиковать. И чем не будет тогда опубликовано, тем будет больше он бояться, потому что он не понимает, что тот кремлевский пипа имеет на руках. Ты понимаешь? Я разумею. То, Трамп понимает, что на него есть компромат. Тропик ТП пытает. То в РФ есть компромат на Рыжего? Да. Да, да, да. Уже есть официальный, и он категорически против сейчас, чтобы это не опубликовали, чем он занимался э, в Америке. Да, я расскажу вам. Давайте чуть-чуть, уделю этому пару минут. Значит, э, э, этот, как его Эйнштейн, Эпштейн. Эпштейн, этот, который организовал эти утехи сексуальные, он документировал, да, документировал всех, задокументировал также Трампа, а потом он попытался выйти, который умер, забыл его фамилия, на посла России. Он также передавал месседжи Лаврову, чтобы Лавров, так скажем, помог ему передать компромат на Трампа Путину. Вот. И потом вы помните, что он умер э, в тюрьме. Э, и уже за давних И Да, и хочу сказать, что э, Трамп четко понимает, что у Путина есть компромат на Трампа. И тут хочу обратить ваше внимание, никто пусть не думает, что э, э, кто-то будет опубликовать. Нет, это не, не опубликует, ну Россия точно не опубликует, кто может опубликовать. И, да. То есть Трамп понимает, что этот компромат есть, и этого достаточно. Потому, как только это будет опубликовано у, Трамп, у трампа ну, да, да, поэтому да, да, этот так скажем тайну будут держать как можно дольше потому что это способ давления тра и выходы ди я, вы я так думаю так. выходы диева вы способ нас правде да конечно